Казгидромет сообщает о штормовом предупреждении. 9 ноября в Кустанайской, Акмолинской, Карагандинской и Североказахстанской областях, а также в Астане ожидается резкое усиление юго-западного ветра. Его сила составит 15-20 метров в секунду с порывами до 30. Также ожидается гололед и низовая метель. В ближайшие 3 дня температура на севере и востоке страны ночью опустится до минус 13, днем до минус 8. На западе воздух ночью прогреется до плюс 5, днем до плюс 10. На юге теплее до плюс 15.